Проснись, Нео! Как часто вы замечаете всякие непонятные штуковины вокруг, которые иначе чем сбоем системы объяснить не получается? Если вы хотя бы раз играли в какую-нибудь современную видеоигру, то наверняка видели, как выглядят глюки внутри нее. О чем-то подобном мы сегодня и поговорим. Только вместо игр будет самая настоящая реальность, а в ней не какие-нибудь NPC, а обычные люди и животные. Или все-таки нет? Ну что ж, попробуем разобраться. Выбираете красную таблетку? Тогда поехали. На первый взгляд кажется, что в этом видео нет ничего необычного. Просто мячик, который отскакивает от пола. Скажем прямо, не самый интересный ролик. Но погодите его проматывать, а лучше присмотритесь к движениям мячика. Вот он летит, вот отскакивает, а вот что это было. Как будто реальность на секунду заглючила, как экран компьютера. Давайте еще разок. Чтобы летать, птицам нужно махать крыльями, иначе они просто не смогут удержаться в воздухе. В принципе, этот механизм работает почти со всеми существами, у которых есть крылья. Ну разве что кроме самолетов. Но этот воробей буквально нарушает все законы физики и здравого смысла и прекращает махать крыльями, на пару секунд зависая напротив камеры наблюдения. Неужели матрица забыла, как работают птицы? Увы, на самом деле произошедшее можно объяснить такой штукой, как стробоскопический эффект. Возможно, скорость срабатывания затвора видеокамеры совпала с частотой движения крыльев воробья, и поэтому он буквально завис в воздухе. Но еще более вероятно, что перед нами самый обыкновенный монтаж, провернуть который не так уж сложно. Достаточно глянуть пару видеоуроков на YouTube. Отправляясь на велосипедную прогулку, наверное, не ожидаешь, что столкнешься с глюками матрицы, если это не Нео, само собой. А пока вы представляете избранного на велосипеде, то вот вам еще один реальный пример сбоя системы. Навстречу девушке едет мальчик, и это нормально, у детей тоже бывают велосипеды. А потом навстречу девушке едет мальчик, и это мы не повторяемся, это точно такой же парнишка на точно таком же велосипеде. У них даже выражение лиц похоже. Ау, архитектор, что это за халтура? Признаемся честно, у нас нет никакого объяснения тому, что вы сейчас видите на экране. Может быть, капля висит на паутинке или еще какой-нибудь прозрачной нити. Но почему тогда она всего одна? Или все-таки время немножко поломалось в отдельно взятой ванной, и прямо сейчас туда спешат агенты Смиты, чтобы исправить ситуацию? Кстати, а вдруг в соседней комнате в это самое время Джон Константин проводит один из своих обрядов? Берегите кошек. Не то чтобы мы очень хорошо разбираемся в водомерках, но в одном уверены точно – они не танцуют. Скользят по воде, делают всякие водомерочные дела, кушают, но совершенно точно не знают ни одного танцевального движения и не двигаются в ритм, да еще и так эффектно. А впрочем, включайте музыку. Стоп, верните трек из прошлого блока. Он подходит и для этого видео. Нет, смотрите сами. Муха, которая танцует брейк-данс. Думаем, она будет отличным партнером для той ритмичной водомерки. Возможно, прямо сейчас у них даже проходит танцевальный баттл. Реальность? Какая реальность? Вы о чем? Если это не какой-нибудь древний птичий ритуал, то мы отказываемся воспринимать происходящее серьезно. Нет, правда. Что это вообще такое? Почему они ходят вокруг дерева? Это же даже не рождественская елка. Несчастные пернатые заблудились? Или готовятся к полету в космос, а это их тренировка в домашних условиях? А может, все это всего лишь сбой в матрице, который не предусмотрел архитектор? И эти птицы на самом деле избранные? И, кстати, специально для вас мы нашли еще одно похожее видео. Готовы? Вот оно. Матрица поработила ежиков! Помогите! Бывает, что на жаре воздух как будто бы дрожит и немного искажается, из-за чего предметы расплываются. И многие из вас наверняка видели этот интересный эффект. А как насчет дрожащих фонарных столбов? И дело тут уже явно не в теплой погоде или в чем-то подобном. Мы бы подумали, что на видео заснято землетрясение, но все остальное в кадре абсолютно статично. Значит, это все-таки проделки компьютерной системы. Ладно, или столб присоединился к танцевальному баттлу между мухой и водомеркой и теперь тоже по-настоящему зажигает. No, God! Кошки – очень загадочные животные, объяснить поведение которых бывает непросто. То они пугаются огурцов, то героически атакуют ноги своего любимого человека, а иногда просто зависают.
Да, вот так, глядя в пустоту, как будто там есть какой-нибудь невидимый экран, на котором транслируется финал чемпионата по кошачьему футболу. Или еще что-нибудь поинтереснее. Мяу. Смотрите, он же вообще ни на что не реагирует. Что это, если не сбой в матрице? Коты должны шевелиться. Эй, кто сломал животное? Не очень понятно, что это за штуковина. В описании видео сказано, что перед нами кусочек дротика для игры в дартс. Но почему он висит в воздухе под потолком? И как вообще там оказался? Где мишень? Не может же дротик висеть в пространстве сам по себе? Или может? Столько вопросов и ни одного логичного ответа. Может быть, у вас есть идеи, друзья? Круто, когда ты умеешь выполнять какие-нибудь акробатические трюки и запросто можешь демонстрировать их окружающим. Плохо, когда не получается остановиться. Или когда что-то ломается в системе, и ты продолжаешь крутить сальто как сумасшедший. А потом какие-нибудь веселые люди не могут удержаться и подставляют музыку. Нет, ну смотрите, она же как будто там и была. А вот, похоже, еще один сбой в матрице, похожий на тот с дротиком, только более динамичный. Мы не знаем, почему листик – это ведь листик. Так вот, почему листик так быстро колышется и на чем он вообще держится? И почему все происходящее настолько сильно напоминает баг в компьютерной игре? Если мы живем в матрице, то это какой-то слишком мелкий баг для системы размером с планету. Ну серьезно, это же не свежевышедшая Assassin's Creed в конце концов. Как мы уже говорили, котики очень загадочные существа, и, похоже, именно на них периодически ломается система, а также открываются порталы. Смотрите сами, вот еще один черный пушистик переходит тропинку, а следом за ним другой, точно такой же, по такой же траектории, как будто у матрицы закончились, например, полосатые котики. Или дело все-таки в портале? Когда собачки переходят оживленную трассу, это всегда немного пугает. Мало ли что с ними может случиться. Но за это четвероногое создание можете даже не переживать, потому что оно буквально телепортируется сквозь текстуру. Серьезно, вот откуда собака взялась там, где еще секунду назад ее не было? Вряд ли котик из прошлого блока одолжил бы ей свой портал. И не потому что жадный. Вражда кошек и собак. Все такое. Ну, вы поняли. Помните того парня, которого заело на выполнение сальто? Что ж, похоже, мы нашли его домашние животные. И даже не спрашивайте нас, что делает эта белка. Честное слово, мы понятия не имеем. Похоже, бедное животное немного заглючило, и оно просто не может остановиться. Скакать! Я должна скакать! А может, она просто перепутала и съела вместо ореха кофейное зернышко? Или выпила немного энергетика и перешла в режим ртути. Ну, вы знаете, как это бывает. Мы долго размышляли и нашли 3 возможных объяснения происходящему. Первое – это очень сильный ветер, но тогда непонятно, как он не унес оператора. Второе – поломка в механике шлагбаума, из-за которой вместо обычной схемы «поднять-опустить» получилась странная тряска. Ну и третье – это дискотека внутри матрицы. Нет, ну а что? В конце концов, шлагбаумам тоже нужно иногда отдыхать. Обычно, если люди говорят про сбой в матрице, они показывают фотографии каких-нибудь удивительно похожих людей. И у нас тоже такие есть. Вы только посмотрите, насколько они похожи. Как будто близнецы, которые зачем-то надели одинаковую одежду, а затем спустились в метро и там уснули. Согласны, очень странное поведение, но кто их знает, этих близнецов? О, представьте, а если бы они сели рядом? Впрочем, можете не фантазировать, мы сейчас им поможем. Хоба! Идеально! Наши зрители наверняка знают, по какому принципу работает вертолет. Лопасти сверху крутятся и поднимают машину в воздух, а дальше остается только рулить. Но как насчет вертолета, который взлетает сам по себе? Именно так, лопасти почти не двигаются, но при этом он уверенно набирает высоту, как будто так и должно быть. И только отлетев на приличное расстояние, вспоминает, как себя вообще ведут вертолеты. Мистика? Сбой реальности? Или снова фокус с частотой кадров? Решать, конечно, вам. Ну а напоследок еще одна птица, которая забыла, как летать. Да, прямо как воробей из начала видео. Не волнуйтесь, никаких внезапных пугающих падений и других страшных вещей. Она просто присела на воздух, отдохнула немного и полетела дальше. Что? Вы как будто зависших птиц никогда не видели. Ой, просто поиграйте в The Last of Us. И небольшой бонус в конце видео. Ведь все любят бонусы, верно? Возможно, вам попадались эти фотографии в качестве доказательства того, что все мы живем в матрице. Так вот, не верьте тем людям, кто так говорит, потому что мы смогли найти опровержение. Эта фотосерия всего лишь монтаж китайского фотографа по имени Жао Хуасен. Он снимал людей, едущих по улице на велосипедах, а затем на компьютере аккуратно удалял велосипеды с изображений. Так что это никакие не сбои в матрице. Лучше посмотрите еще разок на индюков. Вот где настоящие странности.
Будьте внимательны к мелочам, друзья, и не забывайте, для выхода из матрицы вам понадобится телефон. И лайк под этим видео. Да, такая вот новая система. Прикольные гаджеты, технологии будущего, удивительные изобретения и другие крутые фишки, связанные с техникой, на канале Техзон. Подписывайся, не пожалеешь. Ссылка на экране и в описании. А на этом сегодня все. Моя мастерская, твое настроение.